Сейчас. Первое слово надо придумать. Говорит, машина нравится, но двигатель, конечно, оставляет желать лучше. Но не помогло. Всех приветствую, вы на канале ОМЗАП. Меня зовут Дмитрий. И сегодня у нас в работе вот такой автомобильчик Hyundai Tucson. Год, не помню, честно говоря, какой, ну, свежий. То есть пробег на нем там 100 с чем-то тысяч. Вот, приехал человек, говорит, что начал подстукивать он. Сначала не сильно, потом все больше и больше и больше. Вот, в итоге залезли камеры в цилиндры. То есть наше подтверждение, ну, диагноз подтвердился, что задиры. Вот, решил делать, оставил, то есть, машину. Все? Спасибо. Все. Человек оставил автомобиль, все, он готов делать. Говорит, машина нравится, но двигатель, конечно, оставляет желать лучшего. Ну, как бы, делать нечего, надо делать. Вот, сейчас будем снимать, я уже тут начал разбирать. Просто оператор не успел подойти вовремя. У нас все быстро происходит. Вот. В общем, сейчас будем снимать, разбирать, смотреть, что там происходит уже, как говорится, воочию. Вот. Ну, дальше покажем, то есть, что там произошло с ним. Вот. Еще не так давно я ему мыл радиаторы, где-то месяц назад. Вот. Но, он говорит, уже начиналось, то есть подстукивание небольшое. И вот буквально за месяц уже начало так стучать хорошо. Так что разбираем и будем смотреть уже и комментировать, что же произошло. Так, кстати, катализаторы здесь уже удалены клиентам. Где-то на пробеге 1050 уже вынес их. Ставил пламя-гасители, как бы. Вот, здесь варил банку. Ну и, соответственно, в коллекторе тоже стоит пламя-гаситель. Так что... Но не помогло. Так, вот он наш пациент, разобранный. Так, ну с чего начнем? Начнем, пожалуй, с поршней. Поршни у нас, ну, в принципе, юбки у нас нормальные, то есть, как таковых задиров здесь нет. Напыление еще присутствует. Вот. То есть, как таковых задиров на поршнях нет. Ну, есть пятна вот такие, но это не задиры. Так, в блоке стоят уже маслофорсунки, то есть поршни у нас вот уже днище, снизу поршни чистые, поршни в нагаре, компрессионные кольца у нас не закоксованы, а вот маслосъемные у нас залегли. По вкладышам. Вкладыши у нас уже здесь стоят усиленные, и в принципе с ними проблем особых нет. Вот есть тут какой-то мусор уже впечатало во вкладыш. Но в любом случае это будем уже с клиентом согласовывать. Я думаю, вкладыши мы все-таки поменяем. Так, далее коленвал у нас в хорошем состоянии. Здесь ни потертости, ничего такого нет криминального. Вот. Далее блок. По блоку. Вот, у нас тут видны полоски вертикальные. Вот.
Причем они идут по всему цилиндру, по всей окружности. Вот, второй цилиндр, третий. В первом поменьше и в четвертом, по-моему, самое... Он лучше всех выглядит. Вот. И что же у нас стучало? Ну, в принципе, замеры можно будет сделать, но я думаю, это не обязательно. Здесь уже и так пальцем чувствуется, что здесь прям, ну, выработка. Прям бортик вот здесь, переход чувствуется. Вот. Мое предположение, что цилиндр съела кольцами и нагаром. Вот. Здесь вот по всему поршню у нас идет нагар, причем такой нехилый. И по всей видимости он и натворил делов в цилиндре. То есть эти полоски вертикальные, скорее всего, от нагара. Масло какое же? Масло, вроде говорил, Total Quartz 530. Вот. Машина у нас 17 года, поэтому у нас здесь уже стоят маслофорсунки заводские. Давайте снизу покажу. Вот они, заводские форсунки. Так, в принципе, двигатель чистый внутри, нагара нет. Но даже маслофорсунки не спасли его от стука. Да, задиров нет таких, как без маслофорсунок было бы, но в любом случае, как бы, результат один и тот же. Гильзовка, как бы, гильзовка обеспечена. По маслонасосу тоже, в принципе, таких вопросов нет. Есть вот здесь такая небольшая царапинка, но она, в принципе, даже не ощущается пальцем. Вот. А здесь на шестернях тоже есть, ну, мелкие потертости, но это не критично, не криминально. Ну и учитывая нынешние цены на маслонасосы, будем считать, что этот маслонасос вообще новый. Так, шлицевое соединение у нас, дифференциали у нас хорошие, но, в принципе, владелец его обслуживал, и проблем с ними здесь нет. Также на раздатке тоже шлицы в хорошем состоянии. Вот, мы здесь просто обновим смазку, и он еще будет служить долго и счастливо. Так, по ГБЦ у нас, в принципе, таких вопросов тоже нет. Все хорошо, достаточно. Здесь как бы все чисто, красиво. На валах у нас износа нет такого. Вот, кулачки тоже вот в хорошем состоянии. Вот. Здесь тоже, в принципе, все красиво, все хорошо. То есть, как бы, в принципе-то с маслом здесь проблем, наверное, не было. Но то, что оно горело, попадало на... Ну, то есть в пространстве колец оно сгорало, и там нагар образовывался. То есть это есть такое. Вот. Здесь тоже все красиво, все хорошо. Здесь проблем нет. Стружки тоже в масле не было. То есть масло, в принципе, ну, обычно стекало, оно без перламутра, без переливов. То есть здесь нет налета такого, как бывает при стандартных задирах, когда задирает поршень. Здесь такого нет. Ну, в принципе, все. Сейчас мы будем составлять список запчастей и работ, вот, согласовывать с клиентом. Ну, в принципе, я думаю, мы будем менять все, потому что клиент сказал, делайте все как нужно, чтобы я сделал один раз это и как бы не парился больше. Вот. То есть сейчас составляем список, согласовываем и будем делать. Кстати, здесь у нас такой замечательный автомобиль Genesis 3-литровый. Человек приехал с жалобой, что у него идет перегрев, но там у нас есть подозрение на пробитую прокладку ГБЦ. Но об этом мы уже расскажем в следующем видео. Так что подписывайтесь, ставьте лайки и до встречи. Блок с Тусана у нас вернулся с гильзовки. Все у нас загильзовано, фон есть, пасочки тоже, все красиво.
Поршни я уже поставил новые. Собрал шатунами. Поршни у нас будут оригинальные. Также оригинальные кольца. Вот номерок. Сейчас я это буду собирать. Так, коленвал у нас тоже отмыт. Отмыл, продул. Масличком смазал, чтобы он не подоржавел, пока я его не поставил. Вот также у нас здесь лежат вкладыши новые. Напомню, что вкладыши у нас в принципе были нормальные, но клиент захотел ставить все новое, поэтому будем собирать на новых запчастях. Ну, пока все, сейчас буду собирать это дело, дальше будем показывать. Пока остальные детали у меня не отмыты, но это буду по ходу уже отмывать все. Вот. До головки я тоже еще не добрался, по головке чуть попозже покажем. Ну, в принципе, там ничего такого, я думаю, не будет интересного. Ну, в любом случае покажем состояние клапанов, колпачков и всего прочего. Все, собираем дальше. Нижняя часть блока у нас собрана. Болты все затянуты с нужным моментом. Все, ну, все хорошо, все по феншую. Приемник прикрутил, помыл его хорошенечко. Вот. Здесь, соответственно, новая прокладочка. Ну, все прокладки ставим новые, это обязательно. Так, проверяем, как вращается, чтобы у нас ничего не закусывало, нигде ничего не поджимало. Все, коленвал у нас вращается мягенько, плавно, без заеданий. Так, теперь нам осталось прикрутить поддон, и нижняя часть у нас будет полностью собрана. Такой момент по герметику, вот, то есть как нужно его промазывать. Здесь есть вот такие вот, ну, как вмятинки, отливчики, и, соответственно, здесь отверстия под болты. Вот. Часто бывает, что вот здесь мало промазывать герметиком и начинает через вот эти отверстия, то есть все это масло выгонять наружу. И думает, что это что, сальник, начинает менять сальник, это не помогает, а в итоге потом переклеивает поддон. То есть я сейчас покажу, в принципе, как лучше это дело промазывать, чтобы избежать этой проблемы. Так, для начала все обезжириваем хорошо, чтобы у нас остатков масла здесь не осталось. Герметик. Так, и вот здесь тоже вот так вот дело хорошо обмазываем, чтобы оно у нас в дальнейшем не потекло. В принципе. А вот здесь ты почему не намажешь? А вот здесь почему не намажешь? Здесь я потом намажу, когда буду ставить уже масляный насос. Вот. То есть, когда прикручу головку и буду ставить переднюю крышку, он же насос масляный. Сейчас пока здесь он не нужен, потому что у нас крышка еще не стоит. Все, теперь аккуратненько кладем поддон. Все, и затягиваем болты по кругу маленькой трещоточкой, чтобы не перетянуть их. Так, ну это в принципе такой один из нюансов
из немногих нюансов, которые в этом двигателе есть. Так, в принципе, здесь все собирается без проблем, и каких-то подводных камней здесь нет. Ну, и если какие-то еще моменты будут, то есть в любом случае обратим ваше внимание на них. Далее пока продолжаем сборку. Головка у нас собрана, готова к установке. Клапана у нас здесь были почищены, головка отмыта. Маслосъемные колпачки были заменены, и были такие уже дубовенькие. Вот. Ну, в принципе, все, больше с головкой ничего не делалось. Она в хорошем состоянии, как бы была. Просто нужно было помыть и почистить, как бы все. Все, головка готова, сейчас будем устанавливать ее. Ну, далее включимся. Головка установлена. Установлены новые болты ГБЦ. Их обязательно нужно ставить каждый раз новые. Установлены также новые гидрокомпенсаторы. Их здесь сейчас уже не видно, вот, но поверьте на слово. Так, также установлен новый комплект ГРМ, цепь, башмаки, натяжитель. Вот. Установлена по меткам. Ну, сейчас не по меткам, потому что я уже проворачивал, проверял, чтобы нигде ничего не цеплялось. Вот. Такой момент еще по цепи. Всегда обращайте внимание, какая стоит у вас цепь, потому что они бывают двух видов, и они не взаимозаменяемые. То есть бывает вот эти пластинки вот такие толстые, широкие, вот, а бывают такие мелкие пластинки, так что обращайте на это внимание. Так, ну, в принципе, двигатель почти готов к установке. Сейчас осталось поставить переднюю крышку, клапанную крышку, ну, навесное, как бы, и в принципе можно устанавливать его в автомобиль. Наконец двигатель установлен в моторный отсек. Все уже подключено, залиты все жидкости. Давление я уже накачивал масляное, то есть крутил его без свечей, с отключенными форсунками, то есть накачивал давление масла. Вот, сейчас будем производить первый запуск. Вот. Ну, сейчас посмотрите, как он работает. Так, двигатель у нас запустился. Вот. Сейчас компенсаторы накачаются маслом. Вот, станет чуть-чуть потише. Вот. Так, в принципе, работает ровно. Никаких посторонних шумов нет. Сейчас что? Подливаем еще жидкость. Сейчас воздух будет выгоняться. Поднимаем автомобиль, смотрим, чтобы не было утечек, каких-то запотеваний, чтобы все было хорошо. Так, все, в целом двигатель у нас прогрет, все проверено, то есть у нас никаких утечек нет. Все четко, все ровно. Уровни выставлены, масло антифриз, кондиционер заправлен. Все работает, все отлично. Машину можно, в принципе, выгонять, звонить клиенту, чтобы он забирал, ездил, радовался. Вот. Здесь у нас сложные старые запчасти. Вот. Их мы положим в багажник, а там уже клиент будет решать сам, что с ними делать. В целом все, ремонт окончен. Подписывайтесь на канал, приезжайте к нам на сервис, на обслуживание. Ставьте лайки и удачи на дорогах.